Сегодня хочу рассказать о жидкости для мытья посуды с ароматом яблока. Это концентрат, он приходит вот в таких литровых бутылках. Я его разбавляю. У меня есть бутылочка вот такая дозатор на 250 мл. Я разбавляю 1 к 3. И потом уже этим разбавленным средством мою посуду. Достаточно одной капли, средство очень мылкое, и за счет этого расход очень экономичный. Мыть можно все. Посуду отмывает просто до блеска. Когда я первый раз стала пользоваться, честно говоря, я обалдела, какая блестящая посуда. Все блестит, как новая. Сын тоже это заметил. Когда стал пользоваться этим средством, он мне сказал: мама, лучше средства для мытья посуды я не встречал. Смывается, не оставляя никаких пленок. Можно мыть детскую посуду, детские игрушки, можно мыть овощи и фрукты. Это средство хорошо помогает при ожогах. Если вы обожглись, можно помазать этой жидкостью, и очень быстро проходит. Это проверила на себе. Средство не раздражает кожу рук. Отлично работает даже в холодной воде. И еще что мне нравится, эта жидкость для мытья посуды отлично устраняет запахи, особенно запахи от рыбы. Вот если вы будете готовить рыбу и потом помоете руки этой жидкостью, то никакого запаха, ни следов запаха от рыбы не останется. В общем, я рекомендую вам попробовать это средство, оно действительно классное.